Цієї нагоди в музеї відкривається виставка, яка має символічну назву «Пам'яний Господи, жертв катастрофи і героїв її. Я щиро вдячний співробітникам військово-історичного та історичного музею, які долучилися до підготовки та створення цієї виставки. Я щиро вдячний всім тим, хто надав матеріали для створення цієї виставки. Експозиції. Там вже сталося, що мої батьки пережили в Чернігові початок війни і, як розповідав батька, ну, вірніше не він, а його старша сестра, в останню мить вони встигли майже на останньому потязі евакуюватися. Довго не хотіли збиратися, адже бабушка пам'ятала німців ще за часів Першої світової війни і постійно казала, нас тоді не зачепили, нас і зараз не тронуть. Але вже перші біженці, які проходили в доводили прямо протилежне. Не просто не тронуть, а тотально будуть знищувати. Коли зібралася родина до евакуації, вони потрапили на залізничному вокзалі і перше значне бомбардування. Навіть важко описати слова, той жах, який вони пережили, намагаючись потрапити до потяга. Були втрачені документи, і родина повернулася назад додому. І постійні вмовляння дітей, а їх було троє, до матері, все ж таки. Взяли своє і практично останнім потягом вони виїхали із Чернігова. Потяг розбомбили десь за декілька десятків кілометрів, не доїжджаючи до Конотопа. Під постійними авіанальотами вони добиралися до Конотопа. і знову ж таки майже на підніжці товарного вагону вдалося виїхати. Багато було перипетій цієї евакуації, але головне в тому. Полягає, що їм вдалося виїхати. І я абсолютно вдячний своїм батькам за те, що вони зробили так, як зробили, і завдячується цьому, я живу на тому світі. На жаль, цього не вдалося зробити мільйонам. І ця цифра насправді є жахливою. І я прошу вас всіх вшанувати. Ці безневинні мільйони жертв, які загинули під час Другої світової війни, тому в тому молосі Голокоста. Історична музея міни селя Карновського, Мудрицьку Вікторію Георгівну, яка, і, власне кажучи, є автором цієї виставки, проведе заходи по її відкриттю. У нас на назва нашої виставки Поміни господи жарт катастрофа та героїв дії це рядки з поминальною з молитвою і скору, якраз пам'ять про 6 мільйонів загиблих. Виставку, яку ми вже другий рік організуємо, вона кожного року і буде продовжуватись, вона, вона різна, але тема залишається вона та сама. Тому що дійсно пам'ять в першу чергу був, а, а, катастрофи тих людей, які загинули. І а, вже говорили про те, що навіть ті, які вижили, втратили фактично все і дуже багато, і немає матеріалів. Досить складно робити такі виставки, оскільки родини, які а, тут, а, були, лишалися або виїжджали, виконувалися, вони не мали змоги зі, з собою забрати багато або втрачали їх, або бомбили. Тому е, матеріали, які ми показуємо, вони зібрані дійсно різними шляхами надходили. І е, нам надає допомогу е, весь час і Чернігівська і єврейська община. І е, цього року навіть писали матеріали, е, які надав наш Равін Чернігов, Ісраель Сіберштейн. І тому е, я даю йому слово, у нас виступати, будь ласка, Спасибо. Тема Холокост, это тема, как э, наша в наша мировая еврейская семья, это тема, которую мы растем. Из, детства мы читали книги, и не может, сколько книг мы читали, это сотни и тысячи книги мы читали под эту тему. И я сейчас читаю один книги по Холокосту. Моя семья тоже здесь корн из этого мира, как ничонник, но здесь территория. территория. И тоже, слава богу, моя дедушка, прадедушка успел здесь э, бежать от, от войны, но, к сожалению, не всех. Наша семья там, э, прадедушка здесь пытался э, война, из немцев и много нашего семья, которые даже мы, всех их даже не знает, не может, не может поменять. И всегда на тема Холкос говорит, надо помнить, надо помнить. Что это значит помнить? Как мы можем помнить? Ну, хорошо, один поколение будет помнить, но что будет случиться в следующим поколением? По моя, когда я сегодня прошел, я считал здесь на этого сумки, на твилина, и там какое-то имя, какой-то еврей. Мойший больше Гершман. Мой ш... И потом я смотрел, там есть дата. Дата написана так. Ходеш Шват. Месяца Шват. Мы сейчас находимся месяца Шват. И завтра будет специальный день. Тубы Швата. Это как называется Новый, новый, новый год деревня. Это как же, деревья, это считается в один из красивых праздников. Но когда я видел на этой сумке Ходешва, я понял, что это значит помнить. Помнить это та традиция, которая у них была близко, которая они были готовы давать свою жизнь ради этого традиции. Когда мы сегодня исполняем эту традицию, когда мы сегодня передаем наших детей, наших внуков, наших друзей, этого, который можно не что здесь в Советском Союзе не могли учить, не могли знать. Но когда мы сегодня этого помним и делаем, это тот истинно поменяние, которое может поменять тот, который сегодня нету здесь. Я вас скажу, от вас спросить, когда вы будете уходить от этого, и просто, о, я помню, я грустный, может даже плачет. Но делайте что-то доброе, делайте что-то хорошее. Делайте какую-то там заповедь священному. И от этого вы будете делать настоящие поминания тот всех, которые сегодня нет с нами. Спасибо вам. До свидания. Благодарю. Большинство еврейских родителей выжило за какие-то помощи своим соседям в Грузии. Іноді, звичайно, не євреї. Вони рятували навіть людей незнайомих, ризикуючи власним життям і потім такі люди отримали назву звання праведника. І, тут у нас теж представлено на виставці матеріали праведників, це фактично документи, не матеріали і, і медалі, сертифікат Марії Трубинок, зокрема надав. Глава Чикагского областной еврейской общины Семен Григорьевич Бельман. Кудаска, несколько слов. Дорогие друзья, вот наш один сказал, что тысячи книг написано и прочитано на тему Холокоста. Поскольку он американец, то в Америке это действительно так. Что касается нашей страны, нашей бывшей страны, то на протяжении 50 лет фактически эта тема скрывалась. Вообще никто не знал, что такое слово «Холокост». И первый на это обратил внимание, на то, что скрывается катастрофа как бы, еврейского народа, русский поэт, наверное, украинского происхождения, Евгений Тушенко, который написал стихи 50 лет назад над два Яром «Памятников нет». И он подвергся гонениям, конечно. И все, что мы видели на наших памятниках на месте расстрела евреев, там было написано «Советские люди». <св> <св> Действительно, у нас в области погибло 127 тысяч человек, из которых евреев только 5 тысяч. Но я имею в виду мирных жителей которые были расстреляны здесь немцами но только евреев убивали за то что они евреи по национальному признаку к сожалению сегодня мы должны как бы восстанавливать правду истории ушли многие из тех кто пережил Холокост. ушли те кто спасал евреев есть несколько категорий на которой бы можно как бы разделить историю Холокоста, потому что история Холокоста – это и история Украины, и история Великой Отечественной войны, и история Второй мировой войны. И каждая эта история, значит, каждая эта история должна быть описана. Значит, есть вопросы, как к этому делу относилось местное население. Мы знаем праведников, но мы знаем и тех, кто сотрудничал с немцами. И в Черниговской области есть места, где убивали немцы, где убивали венгры, а есть и где полностью расстреливали полицаи. Есть вопрос, как к этому делу относилась церковь. Что она говорила, молчала она или что-то это. В общем-то много вопросов, требуется изучение. Вот представитель института национальной памяти Чернигове и Григотко мне только что сказал, что надо сделать карту, что столько жертв. Совершенно правильные слова. Я хочу сказать, что еврейская община как бы этим занималась и сделана определенная, значит, описаны все места захоронения, сделаны определенные карты. Но сегодня, слава Богу, к этому подключилось наше государство. Мы знаем, что день памяти Холокоста международное сообщество приняло в 2005 году, через 60 лет после войны. Это 27 января, когда был освобождено Свенцим. А в прошлом году Кабинет министра Украины это подтвердил как бы, своим решением, что ежегодно этот день является день памяти как бы, жертв Холокоста, то есть погибших евреев Второй мировой войны. Поэтому работы много, нужна помощь, нужна все, что у кого-то сохранилось, он должен принести. Вот. И я хочу сказать спасибо большое нашему историческому музею, нашему архиву, Институту национальной памяти, всем тем структурам государственные, которые теперь как бы работают на вот это дело. Встановлення пам'яті і правди а, об этой трагедії. Спасибо. Фактично, дійсно, збереження пам'яті це е, важливий аспект. І в за все це дійсно підтримування цих традицій, які тут існували і опікується євреями е, на Чернігові і на чорнішній благодійний фонд. 10 присутній директор. Цього людина фільма Пліткіна і о, підтримую ту традицію, допомагає вивчати іврити і, і традиції і агенція в САХНУ. І ми сподіваємося, що ви теж долучитеся і будете нам допомагати позволюватись по нації. Бо ця тема буде весь час тривати. То, будь ласка, числа Михайлович, пантер.